Да-да-да! Ребята, всем привет! Мы сегодня будем с крокодилом и с Ёлочкой. В лесу родилась Ёлочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ой, привет, крокодил! Привет! Как твои дела? Хорошо. Слушай, крокодил, у меня столько вопросов созрело за последние дни. Я смотрю, везде наряжают елки, все покупают какие-то подарки. Ты не знаешь, какой праздник скоро наступит? Знаю, пожалуйста, Новый год. Новый год? Да, А что это такой за праздник? это праздник, который наряжают все подарки, подательные шарики, бусы. Бусы одевают? Да. Куда чтобы- одевают бусы? А на елочке тут есть такие веревочки, звезды, да, зеленые, красные, белые. Так это вот это нарядные елочки уже, да? Ну Какая да, и красивая вот ёлочка. это и белая. Ой, здорово! Так, наряжают елочки. А что еще делают на Новый год? Что еще делают на Новый год? Еще подарки приносят. О, подарки? Ну да, сейчас Я люблю подарки. Сегодня- А тебе подарят красивый, классную шапку. кто? Мне шапку? Ну да, красивую, классную. А как же мне носить шапку на моих иголочках? Ну ты ее вот так оденешь Ага. и будешь ходить. Так, я понял. Хорошо. Ой, подожди, а Ёлочка. еще говорят... Ау, что случилось? Подожди, я же свою еду не доел. Еду? А что это ты тут ешь? Моя грязь. Ты кушаешь грязь? Да, Фу! А я кушаю яблоки. я тоже. А на Новый год бывают яблоки? На Новый год. Да. Можно есть яблоки на Новый год? Ну да, конечно, есть. Можно. Ой, здорово. Слушай, а мне еще рассказывали, что приходит какой-то дядя, дедушка, такой в красном пальто. Ты не знаешь, кто это и бородатый? Как зовут дедушку, который приносит всем подарки? Дед Мороз. Дед Мороз? Да. А ты с ним дружишь? Ну да. А ты ему уже письмо написал, что тебе подарить? Ну да. А что ты попросил у Деда Мороза? Санки и щенячий патруль. Щенячий патруль? Да. А зачем тебе щенячий патруль? Ну, он же мой самый любимый подарок, а санки потом А что ты будешь делать с санками? кататься на снегу. На снегу? Да. На льду. Что такое снег? Снег это значит зима. Зима. А что такое зима? Это Новый год. Зима – это Новый год. Здорово! Гришенька, у меня есть к тебе предложение. Какое? А давай мы сейчас пожелаем детям чего-нибудь хорошего в Новом году. О, давай. Тогда ты говори первый, а потом я. Ну что, Гриша, начинай. Ребята, я вас поздравляю с Новым годом. Желаю вам хорошего года и много игрушек. Ребята, я же вам желаю еще отличного настроения и много игрушек. Класс! Ребята, я вас тоже поздравляю с Новым годом! Я вам желаю много чудес в Новом году, много хорошего настроения, много классных друзей. И, конечно же, подписывайтесь на Гришин канал «Вот это да!» Подписывайтесь на канал «Вот это да!» С Новым годом! С Новым годом! Ура! Пока! Пока-пока!